Доброго дня, шановні колеги. розпочинаємо традиційну після прес-конференцію за участі головного тренера Чернівецької Буковини Вадима Зайця, будь ласка, рухіть сьогоднішнього матчу і запитання від колег. Ну, прежде всего хочу поздравити всю Закарпатську з, з, з виходом команди в Прем'єр-Лігу. Чесно, я дуже хотів, щоб війна е, ця команда потрапила в Прем'єр-лігу. уважаю ее, вашего тренера, уважаю ваших футболистов, которые выходят каждый день бьются. Но в любом мере мы не хотели сегодня вам помочь. Пытались как бы, испортить вам праздник, но учитывая, что 5-4 футболиста у нас выпало основного состава и виду разных причин, конечно, было очень тяжело сегодня что-то противодействовать, но все-таки планы его работали, не знаю, что. Саша мать хорошая, Ну, в принципе, еще раз. Но могу только поздравить, поздравить с вас с выходом. Мы будем готовиться на следующий сезон. Поймешь в минулом туре дома за Париже, можно сказать, что Буковина выполнила все задания в этом сезоне. Ну, скажем так, э, как бы выходим, мы каждый год однозначно пытаемся выиграть, но э, Конечная цель у нас Лига Чемпионов это Севастополь. Готовимся мы к этой игре, потому что хотим дать бой команде, которая претендует на выход премьер лигу поэтому для сохраняем футболистов. Если бы у вас стояла там такая задача, то я думаю, что мы тоже бы были супер мотивированы. Совсем другая была игра. Но еще раз во главе смотрим футболистов, которые останутся с нами на следующий год и через призму серьезных соперников, следующих антикрисов, будем определяться. Но, еще раз, ни в коем мере мы не, не собираемся ударить очки. Пусть ребята выходят и доказывают. Чего команде не выстачало зараз для перемоги на обмену от матча против Запорезького Металлурга? Ну, я же сказал, сверхмотивация. Была бы мотивация, настрой какой-то определенный. нельзя так, видеть. был большой всплеск как бы эмоциональный с металлургом. Где-то, можно сказать, где-то если бы в этом плане нас чуть-чуть, можно сказать, супер смотивировало нашу руководство, то, конечно, было, я так думаю, что чуть, -чуть по-другому было. Ну, еще раз, в главе сейчас и у нас в Мы готовимся к этой. Сравните, пожалуйста, сегодняшнего соперника и в прошлом туре Запорожского металла. Ну, то, знаете, как по мастерству однозначно Запорожье на... Ну, это еще раз, это мое мнение. По мастерству исполнителей Запорожье на порядок выше, наверное. Но в плане организации, в плане самоотдачи, верла на три. А вы сильнее любой команды э, первой. Дай Бог, чтобы еще с организация, эта этой дисциплины хотела пример. Ну, еще что у вас есть очень очень хороший тренер, один из лучших на Украине, поэтому это мое мнение, на самом деле, что вам нужно, что надо. Мы питание, чи было стимулирование в матче за полиции сбоку Севастополя или наоборот, чи планируется стимулирование Севастополя сбоку за Ну, даже же не заполнено в стимулирование Да, конечно, была стимуляция. Не то, что надеемся, ясно, что в последнем туре будет совершаться много. Учитывая принципы нашей команды, мы никому очки не дали. что-то как бы расклад, большие как бы у нас потери по составу. И... Ну еще раз, если бы, наверное, вот стоял однозначно какой-то у вас какая-то проблема по выходу, однозначно сегодня был бы у нас был Сталинград. Вы бы увидели другую Букаину. Но учитывая, что как бы чуть-чуть не так ставится, вы уже как бы решили, можно так сказать. Но ну, не стоит мотивации малыша. Хотя еще с ним мы не выходили. Мы решали другие проблемы. Вы там, если откроете карточки на наших футболистов, у нас 11, 7 идущие футболисты. Мы теряем и без и, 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 решающего этого сезона мы без них. Поэтому так и вот было решено. Ваша команда выполнила задачу, которую ставила ваше руководство перед вами по сезону? Ну, знаете, как у нас так особой задачи нет, там какие-то места. На следующий день мы как бы, работаем по созданию команды. Есть на сегодняшний день, как бы видно, не вооруженный главным глазом, что мы там прибавляем. Но это как бы не ко мне э, вопросы. Однозначно нужны исполнители в завершающей фазе. есть. У нас контроль мяча, но нет как бы, поискового завершения. В этом плане как бы, пусть руководители как бы, думают, мы делаем, что мы делаем. Ну, пытаемся, пытаемся. Единственное, что как бы, забыл сказать, э, ясно, что мы буквально на сегодняшний день мы Премьер-лига, но такой прием, который как бы, организовывают ваши, как бы, не знаю, кто это, начальники или что, не, вообще для меня непонятно, как им давать команде поле для тренировок, как бы. есть регламент, и как люди, которые занимаются у вас футболом, которым надо заканчивать уже давно, есть молодые ребята, которые, правильно, молодой тренер пришел, доказал, тем надо уже заканчивать, потому что... Звонят больше, говорят, у вас ливень был. Потому что поле не дают. Я специально думаю, ну я знаю этих ребят, которые работают в клубе, они сейчас придумают что-то. Прихожу на поле, они отвечают вашу поливочную систему. Но есть еще раз руководитель, который нельзя обманывать. Ну заканчивайте с футболом, не мучайте, правильно. Есть солидный тренер Севинов, который отвечает за свои поступки. А это мои вообще непонятные люди у вас в клубе, которые давно надо разогнать уже. Где кого-то вот, тренировался? На вашем запасном поле приказном порядке. Есть регламент, по которому вы обязаны вам дать поле. Ладно, еще раз говорю, мы команда, можно так сказать, принципиальная и человечная. Ну пошли, как вы это. Еще раз говорю, я большинство работников ваших клубов, тем более тренеров, футболистов никаких таких людей. Есть. есть люди, которые у вас на посадах, им надо заканчивать заниматься футболом. Это вы едите. Я могу рассуждать из-за того, что я здесь был футболистом, я многое знаю. Конечно, клуба вашу прошу. Через 5 лет ваша команда может будет. в премьер лигу Что бы ты 5 лет вы делали их Я? Как тренер я буду совершенствоваться. Однозначно, как бы, это как бы, неприятный инцидент, который с мной случился, он мне как бы, выбал, ну... Выбил меня с тех, как бы, я себя, как бы, как человек, который, я так надеюсь, что я достигну, каких-то высот. ставились какие-то мне задачи, цели, какие-то, как к как этому прийти, выбили, выбили меня с колеи. И, надеюсь, что как бы вернусь, и много, много у меня планов в голове сидит по развитию клуба, по совершенству конечно, и там, инфраструктура наша, это, ну, будем, будем работать, потому что, много ну, много, как бы, дел, и надеюсь, что мне хватит здоровья, сил и упорство все решить то, что я хочу. Я Спасибо. Вам Спасибо.